Здравствуйте! Сегодня мы находимся в московском представительстве компании «Левгош». Я пришла сегодня сюда встретиться с прекрасной женщиной, француженкой, вице-президентом компании «Левгош» Карин Жак. Здравствуйте, Карин. Здравствуйте. Карин, судьба преподнесла нам подарок, и буквально несколько дней назад мы вернулись вместе с вами из Казани, где проводили конкурс «Женщины года, мужчины года, женский взгляд». Расскажите о ваших впечатлениях. Вы знаете, я возвращала, я думала, что я еще чуть-чуть в голове, я еще чуть-чуть там. Меня очень понравилось. И весь уикенд я была у друзей за городом, и я их, мне кажется, только говорила о Казани, я их только говорила о этой замечательной даме, организатор этого конкурса, директора Кремлин, да. И как я была впечатлена от всей этой женщины, которые я там видела, встретила. И да, я была в восторге, я очень рада, что я могла участвовать на такой, не участвовать, быть свидетельницей от такой конкурс. Карин, вы много работали в Москве, Санкт-Петербурге, Казани. Есть ли специфика работы в разных регионах Российской Федерации? Мне кажется, что русские женщины, они отличаются от западных, это факт. И плюс, да, питерская женщина, я уже давно поняла, что она отличается от москвичка. И теперь я, вероятно, думаю, что женщина из Казанка, я не знаю, как надо сказать, Казанка, она еще другая. И мы, например, очень хорошо дружим с Тюмень, да. И тоже там Тюмень, мне кажется, что женщины, они тоже чуть по-другому. Сибирская почти, да. И территория, он, конечно, такой огромный, да, что это понятно, что женщины разные. Я очень сильно обращаю внимание на это, потому что это мою работу. И статистику меня докажут, что, конечно, женщина тратит больше в Москве, чем в Санкт-Петербург, да. Alors, будет сказать, что город побольше, но мне кажется, это не только это факт, что женщина может быть тяжелее жить в большой город, как в Москве, и это более важно получить удовольствие несколько минут в парфюмерии магазине и себе, как я говорю, вымыть голова, чем Питер, да, где меньше пробки, меньше стресс, может быть, размер города имеет влияние на уровень затрата. Женщина в Москве, я это вспомнила, когда мы открыли первый магазин «Тверской пассаж», который был сразу у выхода из метро, да. И как женщины пришли с удовольствием раньше, чем пойти в метро после работы или наоборот, или как они для них гуляют просто 15 минут в магазин, даже просто посмотреть, и они в конце концов что-то купили, какой-то что-то маленький. Но для них это было важно, чтобы забыть этот тяжелый рабочий день, раньше, чем какой-то сас, раньше, чем пойти обратно домой, встретить детей, мужа или такое. Они себе подарили какой-то 15 минут удовольствия, или 20, или 30 или минут. Но это очень важно. Может быть, как я сказала, в Питер, это в сенс, что жизнь, она меньше агрессивная, меньше пробка, меньше стресс. И поэтому женщина, может быть, не родит типа каждый день или каждую неделю, но она будет этот, который будет родить каждую неделю, а этот, который в Москве каждую неделю, она будет родить каждые 2 недели. Они чуть-чуть реже родят парфюмерии магазин, чем Москва, где это будет более как лекарство. Я занимаюсь парфюмерией и косметикой уже с начала перестройка, и даже раньше, потому что работала в посольстве Франции. И я в начале перестройка, я даже работала во все эти бывшие социалистические страны, как Унгария, бывшая Чехословакия, Польша, Румыния, Bulgarie, Yougoslavia, которые еще действовали.
И там я себе видела, как я не продала что-то. Я себе видела более мою роль как привательница. Я встретила часто молодых парней, которые хотели открыть какой-то маленький магазин с парфюмерией косметики, которые часто были энтузиасты. Они все хотели, что да, люди радовались у себя, получили удовольствие. И я была, типа, их дать эти правила игры, что не надо тратить деньги, чтобы все хотели такой мармур и золотой, вы знаете, была такой помпезный стиль, нет. Вы делаете просто красивый белый стена, стеклянные стеллажи, и все чисто, вы делаете пыль каждый день, и здесь это будет настоящий лакшери. То есть это будет... И я этот роль преподавательница всегда меня сопровождает. И я всегда рада, да, я этот роль... Мне кажется, это невозможно работать в этом сфере и в этом профессии больше, чем 20 лет, если ты это не видишь с этой стороны, если ты не хочешь дать удовольствие женщине, если это просто, чтобы читать, сколько копейки фирма заработала в конце месяца, это достаточно зануда и скучно, да. Поэтому здесь, да, когда мы видим эту улыбку и эту радость на женщине, на клиентский день, на ивент, который мы создаем, например, с Цветной в музее мы создали этот магазин от Тадая, и каждый раз, даже для себя, я рожу туда, я уже получаю удовольствие, да. Я вижу эти розы от моя французская подруга, которая парфюмерная розы, которая она растет в Калуга. Это как тяжело, потому что зима, это слишком холодно, лето, это слишком жарко, и это всегда тяжело. И эти розы, они растут, и она их продает с любовью цветной. И для меня это всегда, эта атмосфера, она меня всегда радует. И я это рада, что я создала такую атмосферу. И в Казан Тандем я тоже очень рада, что я могу этот энтузиазм, этот радости, и что если я могу создать в город Казан маленький остров развлекательный, чтобы женщина могла туда зайти, чтобы забыть о своих проблемах, забыть о детях, которые получили нехорошие ноты в школе, муж, который всегда возвращает поздно из работы, начальник, который ее задержает вечером, и все. И что она может забыть о все это, чтобы просто 10, 20, 30 час проводить там. Почему нет? Она купает что-то, она не купает что-то. Это не самое важное для нас. Самое важное, что она получила удовольствие. Если она получила удовольствие, она будет возвращать, и мы счастливы. И она будет возвращать с подругой, с сестрой, с матерью. И это и так создает эту семью, я называю это семья Рив-Гош. Галин, вы уже 20 лет работаете в России. За этот период времени можно написать уже целую книгу о том, как менялись вкусы российских женщин. Да, это большая тема. Это большая тема, это тяжело, конечно. И тот факт, что я не знаю, если он так менял, но может быть он был более спрятанный раньше, потому что факт тоже, что было более тяжело найти все средства парфюмерии, косметики, одежды, и что теперь все более доступно, дает, что да, русская женщина не будет идти купить хлеб без макияжа, что француженка ее все равно, да. Это мы это знаем, и это иногда я смеюсь на свои подруги, но с другой стороны, для как большинство фирм, которые производят парфюмерию и косметики, они часто французские фирмы. Это не плохо для французская экономика, что русские женщины очень любят что краситься. Но что я заметила более серьезно,
это что в начале перестройка, конечно, женщины не обратили внимания на урода за кожей. Они красили, чтобы это выглядели красивые, но тратить деньги, чтобы на дорогая крема, да дорогая урод, на дорогой серум для кожи, они не были просто чистить кожи каждое утро, каждый вечер. А теперь, мне кажется, что все это уже понятно, и что все женщины очень понимают, что это не только важно выглядеть макияж, но это очень важно уроживать на свое лицо, на свой коже, и это может быть один из самых серьезных изменений, которые я видела. Карин, у вас очень активная жизненная позиция. Вот что вам помогает сохранять такую позицию, что вам дает силы? Что я люблю, что я сделаю. Я думаю, что это самый первый. И я вспомню, когда я была экспорт-директор в Parfum Givenchy в Париже. Я вспомню, что когда говорил обо мне наш президент, он сказал, ну, она, мы, типа, он цитировал, я цитирую, мы очень рады, что она с нами, она большой специалист от бывшей СССР и России, но и все бывшие социалистические страны, но, к сожалению, я чувствую, что день, когда ее что надоел, она нас будет покинуть, да, и меня это повторили потом, да, и это факт, да, что, вероятно, он знал раньше меня, что я один красивый день, я ему сказала, окей, все, что происходит интересно, это теперь в Москве, я пойду обратно туда. И я уволилась от Parfum Givenchy, чтобы создать фирма, которая дистрибутор Parfum Givenchy в России, да. И здесь это, да, это фишка от меня, что неожиданно я могу менять, потому что уже у меня начинается быть скучно, да, и что я... И поэтому в 2008 я ушла от группы LVMH, который номер один групп Mirier, луксусовый бренд, где входит Parfum Givenchy, и где я была, я создала все этот групп здесь в России. Я ушла, потому что один из моих первых клиентов, владельница, основательница и владельница от Рив-Гош, Лариса Карабат, меня позвонила и мне сказала, ну как ты там? Я сказала, мне скучно. И она сказала, давай, мы пойдем в Москве, мы встречаемся с тобой. И она мне предлагала участвовать в судьбе Рив-Гош, чтобы его развивать, потому что Рив-Гош еще не был в Москве. Это был большой шаг, как эта фирма родилась в Санкт-Петербурге. Это с Москвы чуть пугает питерские люди бизнес, да. И я очень рада, что мы этот шаг сделали вместе, и что это успешный шаг для Рив-Гош. Это было не тяжело, 2008 открыть scratch Rив-Гош просто так в Москве, где никого нас ожидал, да, в мир парфюмерии и косметик. И я очень рада, что я это сделала. И теперь я рада, что меня доверили, и что судьба, наш магазин Kazan Tandem, он тоже в моей руке. И меня помогла, что я москвичка, и я надеюсь, что теперь я почти часто в Kazan, и что я могу себе чуть-чуть считаться благодаря вашей помощи и помогать все эти люди, которые организуют такой замечательное мероприятие, что и все наши друзья в Кремлин, в Казан, и мы можем двигаться и делать от Рив-Гош в галерее Тандем успешные истории. И что мы можем дать тоже наши поставщики французские, как Clarins, Dior, Givenchy, наши поставщики из Дубая, типа Ajmal, мы можем их дать тоже любить, узнать лучше и любить Kazan. Спасибо, Карин, за такие теплые слова в адрес организаторов этого конкурса и в адрес Казани.
Я думаю, что каждый, кто хоть раз побывал в Казани, оставляет ее в своем сердце и обязательно возвращается в этот прекрасный город, где живут прекрасные женщины, где очень много возможностей для новых открытий, для продвижения. И я очень надеюсь, что мы будем вместе очень успешны и в этом регионе, и во многих других. Вы как-то вот сказали, что каждый магазин для вас это как детище, Да. которого вы вкладываете душу, воспитываете его. А когда приходит время отпускать и идти дальше? Я думаю, что это типичный как бомбини. Вы знаете, когда он открыл, часто он неизвестный, потому что раньше на это место был совсем другой, или никакого торговый, или все. И что надо его помогать, эти самые как для бомбино, самые первые дня, самые первые месяца, они самые тяжелые. Это где надо его больше не нянчить, я не знаю, как сказать, надо, как бомбино, надо его, вы не можете одну секунду его бросить, он будет глупости сделать, или он не будет. И мне кажется, магазин это такой же. А потом он уже растет, и он уже укрепляется, он более сильный, и вы можете уже его чуть-чуть дать чуть более свобода, дать его не так часто его контролировать на все. И он растет. Я один красивый день, он уже тинейджер, и он уже вам чуть-чуть дать понять, что вы ему больше не нужны такой, да, и что он независим. Но как иногда он так независимо, и он чувствует один красивый день, что есть опять какой-то спад или все, и ему нужно все-таки помочь или совет от мамаша, да. И вот как я работаю с каждым магазин и каждый команда от каждый магазин. И я думаю, что каждый магазин у него есть душа. И самое важное – это понять эту душу. И здесь я благодарю вас, потому что вы мне помогаете очень сильно понять душа от мой новый бомбино, этот последний бомбино, Казан Галеry Тандем, да. Потому что это открыть глаз, это чувствовать, это слышать, что говорят люди в магазине, что говорят продавцы. Это точно чувствовать, что это бомбино. Потому что, как вероятно, мама, которая имеет два разных бомбини, они не одинаковые. У каждого есть свой характер. И это одинаковый для магазина. И я родила, да, цветной, он очень успешный, Тверской пассаж и все. Вы знаете, есть магазин, как Афимол, который тоже, они были в начале очень тяжело бомбини. Они почти здоровые, не были очень стабильные, каждый день было тяжело. А теперь они очень крепкие, они очень хорошо живут. И у нас есть тоже магазин западный, который более малюсенький, который еще не растил до конца, но который мы видим, что наша работа дает результат. И такой, и это все в этом области, это что сделает эту работу интересно. Сила Рив-Гош – это его ассортимент. Гордость Рив-Гош – это что у нас никогда out of stock, что значит, что вы пойдете в магазин и вы найдете этот цвет губная помада от этот бренд, который вы хотите. Вы найдете этот цвет foundation, крем пудра или этот крем для жирная кожа или для сухой кожа, который вам точно нужно. И поэтому этот гордости, она имеет свои цены, это огромная логистика, это огромный уровень стоимость рублей, который заморожен на эти полки. И поэтому мы должны очень аккуратно темп открыть. Но, конечно, мы хотим быть, наша мечта, это быть везде. И потихонечку, это мы раньше не были в музее, мы теперь в музее. Мы уже от Калининград до Петропавловск-Камчатка.
от Мурманск до Сочи, мы в Калуга, мы в Новосибирск, мы в Красноярск, мы в Тюмень. Это тоже большое открытие Тюмень недавно, потому что побольше ты пойдешь в направлении Сибирь, потяжелее, по километров транспорт и стоимость. Ну, мы в Владивостоке, да, мы очень рады, что Хабаровск, и мы очень рады, что мы начинаем открыть такие далеко территории, и мы будем продолжать работать в этом области. Карин, что должна купить российская женщина в весенне-летнем сезоне в магазинах Лив Гош? Очень тяжелый вопрос. Alors, я могу дать один маленький секрет, особенно что теперь это время кризиса. По поводу макияжа, я могу рекомендовать, зависит от твой бюджет, два бренда, которые замечательны в Rive Gauche. Это Eva Cosmetics, Eva, который очень, Eva Mosaic, Eva Cosmetics, Eva, который очень хороший бренд, который очень хорошая текстура, который почти made in Russia, потому что это наша владельница, основательница, которая сама контролирует, создала этот бренд, ее контролирует, и она возьмет самые хорошие формулы. И это маленький секрет, вы знаете, что эти формулы, эти пудра, например, это особенно эти пудра от каждый век, каждой истории, они часто на такое же качество, как эти от самых дорогих брендов на рынке. Но мы не тратим особенно деньги на маркетинг, поэтому она не так известная, и поэтому мы поставим все деньги на качество и на разумные ценами. Поэтому это очень хороший, как мы говорим, rapport qualité-prix, очень хорошее отношение между ценой и качеством. Я его рекомендую. И есть другой бренд для, alors совсем это Smashbox. Это внуки от Max Factor, которые создали, они фотограф, и они создали макияж, который должен держаться во время съемки и все. И они сделали очень хорошо линия праймер, и они создали все линии, например, карандаш, который для глаз, который очень интересный. И я рекомендую тоже эту линию для всех женщин. Она эксклюзив Rive Gauche, и я очень горжусь, что я их уговорила нам продавать эту линию эксклюзив Rive Gauche, потому что это не было так легко в начале. И это очень хорошо тоже уровень качества с ценами. По поводу парфюмерии, я буду советовать этот год, этот новый Carven аромат. Мне кажется, это невозможно жить без этого. И на ухода за кожей есть всегда огромный выбор, огромный, но я очень обожаю один бренд, который называется Bliss. И я тоже вам советую обратить внимание на очень разумный уровень качества и цены на 5 элементов, который тоже активен, тоже только в Rive Gauche. И есть куча других брендов, которые вы найдете. И просто я вам советую, гуляйте в магазин, расслабляйтесь, дайте вопрос, все наши консультанты, они будут только рады вам помогать, получите удовольствие, купайте, не купайте, но получите это удовольствие и возвращайте к нам. 2015-2016 год пройдет под эгидой женского движения «Женщины. Современный мир», который увенчается в 2016 году вторым международным женским конгрессом в Москве. И мы очень надеемся, что компания Rive Gauche станет нашим партнером, и мы вместе будем работать с нашими женщинами, дарить им радость, удовольствие, и очень надеемся на дальнейшее сотрудничество с вами.
Спасибо вам за прекрасную эту беседу. Надеюсь, что мы также скоро с вами увидимся в Казани, в Тюмени, в Санкт-Петербурге, обязательно в Москве, в магазинах Livgosh. Я тоже надеюсь на все, что это только в начале, что долго сотрудничество. И вы знаете, как личник, как женщина, буду сказать, феминистская, я француженка феминистская, я, конечно, очень поддержу все ваши инициативы, все ваши конкурсы. И я тоже надеюсь, что мы в Livgosh в будущем можем продолжать. Спасибо большое. Карин, большое вам спасибо за нашу встречу, за нашу незабываемую поездку в Казань. Я очень надеюсь, что впереди нас ждут новые проекты и новые встречи. Спасибо большое, что были с нами. Я напоминаю, что сегодня мы беседовали с вице-президентом компании Livgosh Карин Жак.